Всем привет, меня зовут Альбина Старостина, совладелец видеостудии «Грустный дятел». Когда тебе говорят: Альбиночка, ты идешь на бал, о ком ты думаешь? Корсеты Feel Limited – это давнейшая моя мечта, и наконец-то она сбудется. Я выбрала для себя корсет Дита, он, конечно, самый яркий, самый дерзкий, самый сексуальный для меня. Когда мы с Машей примеряли этот корсет, сразу же возник вопрос, что вниз. Нашлась черная пайеточная юбка, которую тоже делают под заказ. Поскольку мероприятие, куда я собираюсь, это особенное событие, очень важное для всей индустрии ивент России, это бал Валерия Храпова, то и захотелось чего-то особенного, особенно роскошного, смелого и дерзкого. Ребята, я только что с примерки, но сказать восторг это не сказать, и просто руки чешутся, ноги горят, уже это надеть, поразить всех, ну и самое главное, кайфовать от себя, вот на чем я ловила себя эти минуты.